привет! С вами Майя Сан. Здравствуйте, мои дорогие подписчицы, подписчики и гости моего канала. Сегодня у нас с вами будет обзор новой колоды карт, которая называется Таро у камина. И колода на данный момент еще редкая, потому что совсем недавно покинула типографию. Наверное, я первый человек в Беларуси, который получает эту колоду. Вот в каком интересном виде я ее получила, с печатью, такой выполненной в старом стиле. Конечно, она была опечатана, но я уже вскрыла и перерезала эти веревочки. Давайте посмотрим, что же это у нас за новая такая колода и что она собой представляет. Значит, приходит она в такой картонной коробочке. И вместе с ней также я обнаружила мешочек. Очень благодарна за него, потому что я действительно не люблю хранить карты в картонных коробках, даже если они такие красивые. Но это неудобно. Неудобно доставать, неудобно ложить. И все равно карты, скажем так, потом эта коробочка приобретает очень потрепанный вид. Поэтому сейчас она, конечно, очень красивая, но я так думаю, что, несмотря на это, я буду хранить эти карты в мешочке. Значит, смотрите, колода называется, как я уже сказала выше, Таро у камина. И создали ее 3 очаровательные женщины и художник Александр Бровер. Колода создана тарологами клуба «Игры разума» Марией Амосовской, Еленой Кузнецовой и Татьяной Балычин. Я хочу сказать, что в этой колоде очень сильно чувствуется женская энергетика. И когда вы будете рассматривать арканы, мы сегодня это обязательно сделаем, вы также обратите на это внимание. Пока хочу сказать о качестве карт. Отлично тасуются. Карты лощеные, с очень красивой обложкой. Удобного размера, хорошо ложатся в руку. И они как бы такие глянцевые. Светятся, вот, если на них попадает освещение. И хочу отметить, что очень хорошая прорисовка также этих карт. Тут любые мелкие детали очень хорошо видны, очень хорошо прорисованы. Мимика главных героев, какие-то особенности их костюма. Увидите, вот здесь, например, идет женщина, и все оборочки платья очень хорошо заметны. И заметны лица мужчин, мимика, жесты. Все очень хорошо видно. И поэтому, если вот вы любите такие карты, где много мелких деталей, то эта колода вам понравится. Если вы захотите вдруг приобрести эту колоду, то в описании моего видео я расскажу о том, как это сделать. Ну, а сейчас давайте мы с вами проведем коротенький обзор. Но, тем не менее, хочу провести обзор хоть и коротенький, но подробный. Сразу хочу сказать, что данная колода является классической и сделана по мотивам Райдера Уэйта. Но, естественно, тут будут другие сюжеты. Колода отличается, но если вы умеете гадать на колоде Райдера Уэйта, то никаких проблем у вас не должно возникнуть с этой колодой. Итак, первая карта старших арканов – это шут. И, как я уже сказала, что здесь очень хорошо чувствуются женские энергии. И мы видим вместо шута даму шут. Тут нету гор, нету обрыва, но зато есть железная дорога. И кажется, что сейчас либо она приехала, она не знает вообще, куда она попала, либо она едет неизвестно куда. Но лицо этой женщины наводит на мысль о том, что в
В принципе, ее ждет очень много интересного в этом пути. И она еще даже совершенно не представляет, куда она едет. Такая дурочка, вдохновленная какими-то своими светлыми идеями. Маг. Ну, здесь уважаемый мужчина, который делает опыты, ученый. В принципе, все созвучно. Жрица также, посмотрите, очень хорошо прорисована. Наряд похож, и все символы, они соответствуют, понятны, не требуют никакой дополнительной расшифровки. Императрица нас также отсылает в тему плодородия. Тут у нее явный женский символ планеты Венера на ее шее. Мир у нее здесь, она его держит в руках. И тут тема явно беременности, природы, шанса и так далее. Император у нас тоже очень мужественный. Такая грозная собака тут на переднем фоне, опасная. У него брошь, которая отсылает нас к Марсу. И весь он такой в темных тонах, такой опасный человек, видно, император. Иерофант сделан в виде учителя. Здесь он учит детей астрономии. И, в принципе, очень так для иерофанта удачное сравнение, потому что, по сути дела, иерофант – это человек, владеющий знаниями. И когда он делится ими с другими, хоть они не сильно, судя по всему, его хорошо, внимательно слушают, дерутся, вот, но, тем не менее, он учит их важным каким-то знаниям. Ну, влюбленные тут особо нечего добавить. Тема выбора. Колесница также хорошо прорисована. Тройка лошадей мчится вперед. Везет пару. Тут у нас сила. Женщина усмирила тигра. И при этом мы еще видим на портрете, как женщина усмиряет льва. И тут очень интересно, для чего был введен этот портрет. Ну, такое ощущение, что она как бы вдохновилась предыдущими какими-то заслугами этой женщины и брала с нее пример, сама укротила этого тигра. Отшельник, ну тут все по классике: дорога, фонарь, ключи, тьма, одиночество, ну, в общем, все нормально. Фортуна, очень хорошая прорисовка карты. Ну, здесь, конечно, нас отсылают к удаче, к играм, но посмотрите, обратите внимание, всегда тут на этой карте люди ценят, осматривают, насколько хорошо прорисованы мелкие карты. Тут даже можно понять, что это за карты, что на них изображено. И это большая удача для карт, потому что сделать такую потрясающую резкость, ну, дано, наверное, не всем. Правосудие не нуждается в расшифровке. Висельник. Также тут интересная такая сюжетная линия, что здесь у нас отражение отдельно, а то, что происходит, отдельно. И, конечно, тут не мешало бы понять, как авторы трактуют этот сюжет сами. И заметьте, что карта называется «Висельник», тогда как обычно в классике называется карта «Повешенный». И здесь он подвешен за ногу в отражении, как Один, а здесь я не удивлюсь, если он шею сюда вставит и повесится в самое ближайшее время. Смерть, ну здесь понятно все со смертью. Умеренность тоже карта, яркая, красивая и вполне понятная. Дьявол, посмотрите, какой очаровашка. Просто этот дьявол, он сейчас всучит этому мужчине наивному это перышко и обязательно заключит сделку на его душу. Обязательно подпишут договор кровью. Очень красивая карта. И дьявол тут просто красавчик. Башня. Ну, тут взрываются башни, но еще раз отсылка, как и в жертве. Вы знаете, как в висельнике. В отражении одно, а в реале мы видим другое. Наверное, тут возможны два варианта. Если бы она вот принесла жертву по карте висельник, то, может быть, и башня по-другому бы взорвалась. Но это мои чисто домыслы. Может, и не взорвалась бы башня, а была бы вот такая красивая. Звезда.
такая классическая хорошая карта. Она пытается дотянуться рукой до звезды, хотя, конечно же, это невозможно. Луна. Действительно неприятная карта. Здесь волк, вощий на Луну, и очень такое в плане природы, бушующее море здесь. И я бы не рискнула туда пойти. Действительно страшная какая-то показана дорога. Но зато солнце очень позитивное, и вот это вот красное покрывальце на лошади отсылает к воспоминаниям о колоде Райдера-Уэйта. Интересный суд. Здесь нет никаких восставших из гроба покойников. Здесь просто души идут на суд к Всевышнему. Или к архангелу какому-то, возможно. Вот. Тоже понятный сюжет. И карта «Мир». Также она понятна и соответствует классической трактовке. Тут также мы видим всех 4 героя, которые есть в классической карте Райдера-Уэйта. Также ангел и остальные животные. Ну что ж, это были старшие арканы. А сейчас переходим к масти жезлов. Здесь у нас, ну, туз жезлов, это понятно. Двойка жезлов. Также мы видим человека, который выбор. Карта выбора 2 дорог. Тройка жезлов. Она решает что-то, думает о том, как реализовать свои планы. Нормальная такая карта. Красивая. Четверка жезлов. Карта стабильности и карта плодов. Тоже понятная, хорошо читаемая. Пятерка жезлов. Смотрим тут опять женскую энергию. Мы видим, обычно мы привыкли видеть на этой карте мужчин, которые дерутся. А здесь у нас женщины выясняют отношения. Но это тоже нормально, это хорошо и весело. Шестерка. Карта победы. Ну, конечно, победа у женщины своя. Не такая победа у женщин, как у мужчин. Для женщины победа – это быть окруженной многочисленными поклонниками. И тут мы видим женщину, которая явно победительница этой жизни. Как ее любят. Семерка жезлов. Опять-таки, как я уже говорила, поскольку в карте явное присутствие женской энергетики, то и как бы отражение, смелость, защита здесь у нас в семерке жезлов идет как сюжетная линия такая, как мужчина защищает свою даму от многочисленных хулиганов. Очень интересный сюжет, на мой взгляд. Восьмерка. Здесь мы прямо в цель. Летят все стрелы. Все прекрасно и все замечательно. Девятка жезлов. Здесь мне как бы кажется, что эта дама выглядит несколько самодовольно. И она чувствует себя выше подруг, которых она оставила там где-то. Поэтому, ну, вот такое у нее явно высокомерие. И она идет своей дорогой. То есть понимает, что она может быть какая-то более избранная, чем они. Занимает более высокий статус. Гордая женщина идет вперед, оставив каких-то, может быть, неудачниц где-то там позади. Вот. И десятка жезлов. Тут у нас художница. У нее много красок, 10 штук. И она куда-то спешит. Холод, дождь. Не очень приятная атмосфера. И, судя по всему, она уже переутомлена. Паж жезлов. Тут у нас такой, как изобретатель на машине. Интересная карта. Тут у нас скачки. Рыцарь жезлов – это самая быстрая карта в колоде. Вы знаете, что рыцарь жезлов самый стремительный. И здесь это очень хорошо показано. Мы преодолеваем препятствия на скачках на этом жеребце. И он прямо вот от скорости вжался в этой лошади для того, чтобы не мешать ей и не свалиться с нее во время вот этого большого прыжка. Королева жезлов. Здесь мы видим такую уверенную в себе женщину. На заднем плане у нас горит огонь, чтобы мы не забывали о том, что это
масть жезлов. Ну и, конечно же, она добьется всего, ее будут слушаться, и она умеет вдохновлять людей. Рядом с ней черный кот. Говорит, наверное, о магических способностях данной женщины. Ну и, конечно, король жезлов. И для того, чтобы подчеркнуть его интеллект, вероятнее всего, авторы изобразили большую библиотеку за его плечами. Судя по всему, очень умный мужчина. Ну что ж, это была масть жезлов. Ну что ж, продолжаем наше знакомство. Теперь у нас масть кубков. Туз кубков пропускаем, но здесь двойка кубков. Весьма популярное направление. Начало отношений. Тройка говорит нам о женской дружбе. Также похожа на классику Уэйта. Четверка здесь несколько отличается. Но вот она в мечтах вся о мужчине, судя по всему. Это призрак мужчины, это ее, возможно, мечты, и она о нем думает. Вот он как бы с ней, но при этом он не с ней. Пятерка. Тут у нас она в одиночестве, пьет. Мы видим разбитые бокалы, и настроение, конечно, здесь не очень хорошее. И вдали видим отплывающие фигуры мужчин. Шестерка кубков. Погружение в воспоминания, опять-таки, детство. И тоже соответствует классике. Семерка кубков здесь представлена тоже очень интересно. Тут мужчина у нас запутался в своих кандидатках, смотрит на многочисленные фотографии женщины и не знает, на какой из них остановиться. Здесь также она покидает его, оборачивается вслед, что-то ей все-таки не нравится, и она как-то уходит. Восьмерка кубков. Девятка кубков тоже напоминает очень сильно классику. Здесь у нас женщина, у которой есть все. То есть жизнь у нее удалась, много тут и богатства, и в принципе всего и хватает, все у нее развивается, и всем она довольна. И тут у нее собачка тоже довольна. Десятка кубков, вся семья в сборе, за богатым красивым столом, достаток, счастье. Я думаю, что тут все хорошо. Паш кубков, также тема. Видела такую в других колодах, что-то очень похожее. Но тут Паш, интересно, что Паш тут в виде девушки. Это бывает достаточно редко. Ну и она наслаждается музыкой, учится еще пока, делает первые шаги в этой области для того, чтобы понимать искусство. Паш, рыцарь кубков, тут он у нас в воде, такой вдохновленный, страстный рыцарь, наверное, мечтает о прекрасной даме. Королева кубков тоже посвящена, может быть, пишет стихи, может быть, любовное письмо, а может быть, пьесу. Но видно, что она вся в литературе, вся вдохновлена. Чувствует хорошо искусство. И, конечно же, может хорошо прочувствовать любовь и даже ей поделиться. И тут у нас король кубков, человек, очень тонко и великолепно чувствующий музыку. Мы видим, что он дирижирует целым оркестром, а это под силу только людям, которые, знают музыку от и до, могут играть на многих музыкальных инструментах. Поэтому здесь король, он явно просто профи в плане понимания музыки и чувств, которые истинные музыканты передают через музыку. Следующие у нас мечи. Дама хочет побыть одна, ей надо обдумать, подумать, и видно, она подавлена чем-то, что-то у нее в жизни не задалось. Тройка мечей. Лично я вижу здесь не свободу некую, она не может действовать так, как она хочет, на окне решетки, и карта такая ущемление. Четверка мечей, здесь мы в стагнации, то есть ничего не происходит, она просто ничего не делает.
вот курит и пытается вместо колечек выпустить клубы дыма. Пятерка. Здесь у нас очень интересный сюжет. Здесь у нас молодой человек женился по расчету на пожилой женщине. Ну, может, не пожилой, но явно старше его. У нее уже есть две взрослые дочери. Она вон большая, толстая. И он при этом молодой и красивый, но он польстился на ее деньги. И поэтому сейчас ему придется жить вместе с ней. А тут за дверью, притаившись, смотрит его бывшая девушка с ребенком на руках, которую он любил, но бросил ради выгоды. Будет ли он теперь счастлив вместе с этой женщиной? Конечно, вопрос интересный. Боюсь, что нет. Но за что боролся, это был его выбор. И чаще всего выбор тут, конечно, неправильный. Шестерка мечей. Человек уплывает. Ему предстоит новый какой-то путь, и он трогается с места. Ну, по сути дела, сюжет очень тесно переплетен с классикой. Не видно там конца этого пути. Семерка мечей. Женщина ворует мечи, опять-таки, у мужчин. Здесь тоже сюжет похож на классический. Восьмерка. Восьмерка мечей. Здесь она с закрытыми глазами подошла к какой-то калитке. И здесь у нее явно, очень явно, не та дорога, которой ей бы стоило ходить. Но она тут не может даже увидеть, возможно, что этот замок открыт. Возможно, она решит, что она не может двигаться дальше, не видит выхода, хотя выход, в принципе, прост. Девятка мечей весьма такой по классике сделанная карта. Здесь она чего-то явно боится, что-то ей во сне привиделось. Какой-то кошмар. Десятка мечей, но тут все просто. Тут уже просто кого-то не стало. Человек умер, собака воет. Красавчик, паж мечей. Он еще себя покажет, когда научится. Пока он еще не готов к большим подвигам. Зато вот рыцарь мечей уже ко всему готов. И горе тем, кто встанет у него на пути. Королева мечей. Тут в виде очень знающей такой ведьмы. И, в принципе, тут уважение, конечно, и даже какой-то благоговейный трепет она будет вселять у людей, которые к ней приходят на прием. Ну, а так, тут у нас король мечей. Но, судя по орденам, он уже всем все доказал. Он уже не нуждается в том, чтобы кому-то доказывать, что он лучший воин в этом городе там, или в этом месте. Тут ордена, медали и награды говорят сами за себя. То есть человек, который уже всего в этом плане добился. Добился авторитета. Самое главное – это авторитет. Ну и переходим к масти пентаклей. Двойка. Тут также у нее какой-то есть выбор между два мужчины, две собаки. Как-то ей тяжело со всем этим управляться. Собаки путаются, мужчины не помогают. В общем, не знаю, но карта красивая. Тройка пентаклей. Но обычно у нас тут на тройке пентаклей мы видим, как мужчины вкалывают чаще всего. Показывают свое мастерство другим. Здесь женщина хочет себя показать. Вероятнее всего, она выходит в свет и наряжается, вот, готовит себе костюм. Чаще всего наряд для женщины, это, вы знаете, очень большое имеет значение. И ее часто оценивают именно по внешнему виду, даже не потому, как она работает. Ну, тут четверка пентаклей отсылает нас к какой-то жадности, к желанию собирать, сохранять, приумножать. Пятерка пентаклей. Нищий человек перед входом в какое-то заведение играет на скрипке. У него есть и орудие для зарабатывания денег, и даже помощник, но при этом денег нет. Наверное, что-то он делает неправильно. И здесь, конечно, карта бедности и нищеты. Шестерка пентаклей. Здесь у нас
Кесарю Кесарева называется карта, когда каждый получает по заслугам ровно столько, сколько он сделал. Муж и жена получают поровну. Ну а собачка получает кусочек сахара. И в принципе все довольны. Семерка пентаклей. Очень похожа на уэйтовский. Карта ожидания, всходов от процесса. Карта пентаклей, восьмерка пентаклей, карта эффективности. Ну, мужчина явно очень эффективно работает. Тут ничего не скажешь, нечего добавить и прибавить. Тут уже все работает, все построено так, как должно быть. Все функционирует. Все вещи на своих местах, вся прибыль идет в карман. Ну и тут также весьма обеспеченная семья. Обратите внимание на собаку, больше на корову похожа, честно говоря, эта собака. Настолько она большая, сытая и откормленная. Паш Пентакли, ну здесь девушка только начинает что-то сажать, высаживать, какие-то получает скромные плоды. Здесь уже мужчина ждет, пока позеленеет, пожелтеет его поле, которое он высадил. И, конечно же, он дождется результатов. Хоть рыцарь Пентаклей не тороплив, но он получит свой результат. Королева Пентаклей. Ну, тут у дамочки есть все. Она отличная хозяйка. У нее и украшения, и еда, и вообще она, судя по всему, ни в чем себе не отказывает. И все ее женские желания и хотелки не то что выполняются, они прямо переисполняются. Эта карта не просто достатка, это карта избытка. И король Пентаклей. Здесь у нас мужчина, который добился в этой жизни всего и явно деньги может не считать. Наверное, муж предыдущей дамочки, которая купается в роскоши. Ну что ж, вот на этом, наверное, у меня все. Я надеюсь, что обзор данной колоды был для вас полезен. Я, по крайней мере, очень старалась. Большое спасибо за внимание. И до новых встреч в эфире. Я думаю, что в ближайшее время я сделаю первый расклад на этой замечательной, интересной колоде. Лично мне она очень понравилась. И я думаю, что она будет очень хорошим инструментом для будущих гаданий. Всего всем доброго. Подписывайтесь на мой канал и будьте со мной.